Всем привет, друзья! Поздравляю вас всех с Масленицей, с прощенным воскресеньем! Друзья, коллеги, гармонисты, единомышленники, простите меня за все, если я в чем виноват был перед вами когда-то, либо я вас тоже прощаю, желаю вам счастья, здоровья, мирного неба над головой, солнечного, успехов. У меня всегда было, есть и будет такое пожелание от меня всем добрым людям: почаще плачьте, но только от счастья. Пусть вас всегда сопровождают добрые, приятные моменты в жизни, а лукавые, злые люди реже или вообще не попадаются на вашем жизненном пути. Удачи!